Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас Mitsubishi Pajero. Автомобиль с пробегом 138 тысяч километров, двигатель 3.2 дизель, полный привод, автомат. Выпуск автомобиля 2008 года. На этом автомобиле мы сегодня заменим масло в редукторе заднего моста. Поднимаем автомобиль и сливаем масло. Поднял автомобиль. Вот у нас редуктор заднего моста. Пробка уровневая у нас находится по ходу по левой стороне. Откручиваем ее. Она же является и заливной. Головка на 24. Затянуто. Однако. Ну, масло было налито в уровень. Откручиваем за сливную. Сливная также на 24. Масло грязное. Здесь, похоже, его и не меняли, судя по тому, как закручены были пробки. Ну и этот, вот я начал протирать весь мохнатый. Масло мы будем использовать Mobil, синтетику SHC7590, номер по заказу, если ее заказывать, 152-659. А сливается пускай до конца, закрутим пробочку и будем заливать. Масло стекло, закручиваем пробочку. Смываем старое масло. И нагнетаем новое.
Все, масло наполнилось. Пускай излишки сейчас вытекут маленько. И закрутим пробочку. Ну все, масло стекло. Закручиваем пробочку. Также смываем. Все, замену масла в редукторе заднего моста мы закончили. Всего вам доброго!